<г Thypa> сейчас в этом решили уложиться время. Результаты и так и непонятны. Мы, мы, все не не да, это переписка закончилась что господин Богородицкий продал свою долю. Какого да. числа я задаю? Да. По числу, я не могу сейчас ответить, какого числа состоялась сделка, потому что на сегодняшний момент меня, меня никто не поставил туда вы здесь. Это, еще раз повторяю, сделка, сделка, происходит между двумя, между двумя коммерческими структурами. Откуда, откуда я между такими двумя. Вот в том наше с вами, вот мое личное, как президента, расхождение с вами. Мы вас избрали председателем областного совета отслеживать и везде эту работу. Хорошее письмо, 3 марта месяца родилось, минуточку. Когда нам предложили, нам, членам президиума обоснул совету э, к нашей всей громаде, КСУ Украина, выкупить их. Мы же прекрасно понимали, что тогда, когда Богородицкому я пожал руку в, в августе месяце 2009 -го года, когда он рассказал, что так будет красиво. Сейчас почти что следующая следующее показывает, но я не буду проводить. не буду. буду, да. Значит, что это так будет? И он сказал, что вот я поставляю три понтона, которых нет, которые оценены там порядка 600 тысяч. Я когда, переходной мост там 15-20 тысяч, что составляет 50% от основного фонда 1 миллион 404 тысячи. Это как раз 50% 707 тысяч. Вот это хозяйство. То вот, чего и вам вы мне сказали при встрече, что я хотел увидеть, вы встречались с Богодивским, и сказать, это 6 декабря было, через 11 дней, когда вы приступили, и он нам не смог показать ни на базе, ни на той базе, ни на складе, где оно есть. Я задаю вопрос, как же вы как председатель, которому вы доверили это все хозяйство? пропустили и о том, что состоялась сделка, других купили. Какие реакции от нашего стороны, нашей стороны? Вот, мне есть, письмо. Стоп Украина, вот Богородицкий, вот ПСО Украина. Мы, мы, Богородицкий и рождаемая организация. Не рождаем. Она была разделена. Родилась. Еще раз говорю. Она была разделена в 2009 году. Да. Богородицкий выходит выходит своим имуществом, виртуальным, оцененным на 707 тысяч, и говорит, что нужно его купить за полтора миллиона, где-то его слышал от вас. Вы нас, членов президиума, ни разу за эти два года конкретно по этому хозяйству, вот когда такой маленький был снежный комочек, не собрали. И докатилось, что на площадь вышли люди. Я еще раз. Я лично как член президиума. Кто такой президент? Я, наверное, что-то сделал в спорте. За эти все годы, за 44 года работы. И теперь я вместе с членом президиума, уважаемые людьми в городе Николаевой области, извините, вот до чего дошел? Вот что наши вопросы. Не в том, что, почему вы это не сделали тогда, как председатель. Не знаю, да, я не еще раз. В том, не я я обещаю вам на все, я вам конкретно, без эмоций, без эмоций. Вот я ему. Две коммерческие организации, которые на сегодняшний день, вы услышали, задача, задача, задача членов президиума, задача конференции, поставленная перед э, председателем культурно спортивного общества Украины. Вернуть еще раз, я могу зачитать дословно. Вернуть спортивный объект по адресу Бузки, Бульвар 16, бескультурно спортивное общество Украины. Я этим вопросом только и занимался. За моей спиной, за вашей спиной, за спиной членов Совета две коммерческие структуры встретились, и они это вправе делают. Тогда у меня вопрос уже был ваше время, как бы, по Меня поставили перед вами. Конкретно по существу отвечайте, да, вы да, все я, поняли. Когда вы скажете, я, когда вы получили вот процесс шоу передачи, как от одного часа и второго, а, кто-то смотрел условия договора, на который получил часть акции контакт, как выполняется условие? договора как-то анализировали и то Это было прописано что он не все деньги что он не развивал этот а, объект этот. он не, развивал, не занимал занимался спортом предметы кто-то анализировал, и где-то об этом было сказано, что не выполняет условия договора, поэтому его необходимо отстранить, вообще убрать вот это мнение. Их надо хорошо. Помимо всех этих писем, я хочу сказать, что... Конкретно, да. что было... Вот, это... в 2011 год я лично, как председатель, и многие из вас, э, мы там... На, на этом пустом бульваре 16 спали и ночевали. Мы начали все с... мы начали приводить эту базу в порядок. Мы вывозили оттуда. Э... не, Я условия договора, у которого передавали возьму 70% акций передавали контакту. Как он выполнял этот договор? Как? Что он сделал? Эти годы, был... Господин Богородицкий с 2009 года по 2010 год ничего не сделал на базе. И это зафиксировано в таком э раз обращались в прокуратуру, что он не выполняет условия договора, необходимо с ним не не... Зачитывать, Зачитывай, зачитывай, зачитывай. Вот письма, обращения. Конкретно. конкретно, конкретно, по договору. Конкретно, конкретно по договору. <свист> так, начнем с этого. Мы просили, так как это, прокурору Заводского района. Это было 12.01.11 -го, -го, -го года. Місяць, як я говорю. Згідно з рішенням 5-ї звітно виборчої конференції Миколаївської ради, рішенням Президії 12.11, направляємо вам, вам матеріали відносно законності створення товариства з обмеженою відповідальністю СОКО України та відчуження житлового об'єкта за адресою Курський бульвар. До відомо і прийняття мір прокурорського реагування. Просимо по можливості, крім прийняття мір прокурорського реагування. Звернутись до суду с позовом про вызнание вычужденных да, незаконных это, и... Это не это, это. и допомогти вернуть... Тут не о законности передачи э, майна, mm -hmm. а о выполнении договора по обслуживанию этого комплекса. О том, что mm -hmm. сделано на комплексе. Mm -hmm. Я поняла, вы не можете сразу ответить, потому что надо почитать документы. Больше Можно на, я вас переведу? Это подождите, да? Уже... Mm -hmm. я, у меня вопрос больше Я поняла. Редактор